Короче, всем привет. Мы купили палатку. О. Это продолжение нашего путешествия. Вот такую мы сумку с собой собрали. Мы, короче, поехали за лодкой. Бедный Сережка. Бедный идет. Он с огромной сумкой. Он спускает ее. Тебя сильнее, мила? Вот такая вот сумка. Сейчас еще будет лодка. Едем за лодкой. Мила, куда поехала? Вот. С книжкой. Пока Сережа лодку складывает, мы решили, что нам чипсов не хватает, мы пришли в монетку за чипсами еще. Мы забрали лодку. Выезжаем. Кого? Сумку достать? Мы приехали на гору Вермак. Вот такая красота. Меня послали искать дрова. Серега пока собирает палатку. Красиво тут, конечно, очень. Очень много народу. Мы с Милашей пришли сфоткаться с такой красотой. Мила, как дела? Решили немного подняться. Мама, помоги! Давай. Да тихо ты. Ты чё? Мама, можно я уже в эту воду? Речка. На горе холод? Мила говорит, гора холодная. Холодная гора, что ли? Ивана. Народу вообще много, сейчас покажу. Вообще все просто заставлено палатками. Машин, вообще много машин. Я спросила, сколько народу. Я вообще-то... Начинаем жарить шашлычок. Время у нас 21:15. Завтра поплывем домой. Ой-ой-ой, горит там у нас. Что ты, Милан, делаешь? Я
Комаров отпугиваешь? Богатырь. Богатырь принес полено. Скажи, Тагил рулит. Ура! Поезд едет через речку. Там станция Чикали. Мы, короче, вообще объелись. Мы взяли где-то 3 килограмма мяса. Как мы его съедим, я не знаю. Там палатка, колонка, короче, вообще все супер. Милана раздувает костер. Ага, напугает комаров. Моим насосом от матраса. Милашеньку ложим спать. В палатке хорошо. Подушечка есть, одеялка. Все отлично. Окошечки. Ну, у нас тут матрас надутый. Все отлично. Палатка трехместная. Просто все вообще супер. Сейчас приду. Шел дождик у нас немножко. Доброе утро. Как у тебя ночь прошла? Хорошо. Всю ночь дождь шел, да? Да. Капец, поплавали, блин. Сейчас думаем, как ехать. Или пить, или ехать домой. Дождь не кончается вообще. В палатке тепло, хорошо. Да. Вот так. Офигеть. Сейчас я буду... Ого, уже синий стал голубой. Она очень сладкая, когда еще. Я сейчас была такая, что вы... Наконец-то дождь закончился. Мы пошли, Оставь стакане лучше. решили подняться на гору, на смотровую площадку. Сейчас покажем вам, как там красиво. Такая тропа. На камень Ермак. О, Милана застряла. Дорога, короче, скользкая вообще. Потому что всю ночь шел дождь. Я никак не могла заснуть. Поезда просто ехали вообще каждую минуту. То в одну сторону, то в другую. Я смогла, но было очень громко. Ну, ты нормально выспалась.
уплываем в сторону дома. Сейчас. Давай экономку. Лодка? Дорого очень, Милана. Теперь да. Красота Пермского края. Это тоже красота.